на суку восседает ворон, вороненый, как пистолет. До солдатского разговора видно ворону дела нет. На орудия он смотрит тупо, он спокоен теперь, он сыт. Много, много солдатских трупов на несжатых полях лежит. Может, завтра на этом месте оборву я предсмертный стон. Он, наверное, прожил лет 200 и еще проживет лет 100. Черной смерти картавый вестник, он столетия напролет проживет без любви, без песни и без радости проживет. Я обстрелом земли пригнутый, на снегу встречая рассвет, не отдам ни одной минуты за вороньих 1500 лет.